Давным-давно в лесу жила собака, одна денёшенька, скучно ей было. Захотелось собаке друга себе найти, такого друга, который никого не боялся бы. Встретила собака в лесу зайца и говорит ему: «Давай, зайка, с тобой дружить, вместе жить». Давай! Вечером нашли они себе местечко для ночлега и легли спать. Ночью бежала мимо них мышь. Собака как услышит шорох, как вскочит, как залает громко. Заяц в испуге проснулся. «Зачем лаешь? Вот услышит волк, придет сюда и нас ест». «Неважно, это друг, волка боится. А волк, наверное, никого не боится». Утром распрощалась с собакой зайцем и пошла искать волка. Встретила его в глухом овраге и говорит: «Давай, волк, с тобой дружить, вместе жить». «Что ж, вдвоем веселее будет». Ночью легли они спать. Мимо лягушка прыгала. Собака услышала, да как вскочит, как залает громко. Волк в испуге проснулся и давай ругать собаку. «Ах ты такая разэдакая! Услышит медведь твой лай, придет сюда и разорвет нас». «И волк боится, уж лучше с медведем подружиться». Пошла она к медведю. «Медведь-богатырь, давай дружить, вместе жить». «Ладно, пошли ко мне в берлогу». А ночью собака услышала, как мимо берлоги уж полз. Вскочила и залаяла. Медведь перепугался и ну бронить собаку. «Перестань, придет человек, шкуру с нас снимет». Ну и дела, и этот оказался трусливым. Сбежала она от медведя и пошла к человеку. «Человек, давай дружить, вместе жить». Согласился человек. Накормил собаку, теплую конуру ей построил около своей избы. Ночью собака лает, дом охраняет. А человек не ругает ее за это, спасибо говорит. С тех пор собака и человек живут вместе.